Всех приветствую на своем канале. Сегодня речь пойдет о ремне генератора. Так, на данном автомобиле присутствует свист ремня генератора. Вот, расскажу, как его устранить. Получается, может быть, кто-то еще, кто-то уже сталкивался с этой проблемой, либо может кто-то еще столкнется с такой проблемой. Вот, на данном автомобиле свист ремня генератора после запуска, например, проявляется на холодную. Свист ремня может быть по разным причинам. Например, либо износ самого ремня, либо может быть это вытяжка ремня, либо износ шкивов, либо попала, например, что-то на ремень, какая-то жидкость, либо может быть вода, если вы, например, приехали по луже, ремень засветил, соответственно, нужно просушить ремень, либо продуть сжатым воздухом. Вот. Если свист появился, например, после, например, дождя, то, скорее всего, просто попала влага. Вот. Либо может быть какая-то еще из рабочих жидкостей попадает на ремень, например, либо масло, либо антифриз, либо все, в принципе. Вот, если, например, попадает масло, конечно, нужно устранить причину попадания. Вот, если продолжительное время попадает на ремень масло, то такой ремень приходит в негодность. Вот, поэтому, если он у вас на него попадает долгое время масло, то такой ремень только менять нужно. Вот, либо если, например, попало совсем немножко, то можно протереть, например, спиртом вот этот ремень. Вот. Здесь установлен, получается, поликлиновидный ремень, либо ручейковый он еще называется. Вот, на данном автомобиле. Вот. Как понять вообще, что свистит? Бывает, например, звуки может быть издавать генератор, там, либо может какой-то ролик посвистывать, либо еще как определить это. Берем, запускаем двигатель, берем ВДшку, в данном случае это МПС, вот, то же самое. Вот, получается, совсем немножко брызгаем например, на рабочую поверхность ремня, как сначала, например, на внутреннюю брызгаем, а затем на наружную. Немножко. Вот. Это нам, если свист пропал, например, у многих ремней является как бы рабочая поверхность не только идет внутренняя, но и наружная. Также у них идет рабочая поверхность. Например, помпа вращается бывает такое, что от наружной части ремня. Вот. Нам нужно исключить, чтобы исключить ролик. И для этого нам нужно брызнуть. Но это всего лишь навсего для диагностики, чтобы понять, например, в чем проблема. Если мы брызнули на ремень генератора сначала снаружи, затем внутрь, например, вот, если свист прошел, соответственно, это у нас ремень генератора. Если свист не прошел, соответственно, это какие-то ролики, либо генератор. Вот. Затем нам нужно, например, снять. Все, брызнули, определили, что ремень генератора у нас издает свист. Затем снимаем ремень генератора. Так, снимаем. Здесь он как бы легко снимается. Вот. Сейчас пока, ладно, не буду снимать. Вот. Единственное, так, ремень. Вот, например, если мы сняли, если мы устанавливаем новый ремень, вот надписи на ремне, нужно устанавливать вот надписями, как бы сказать, чтобы можно их было прочитать вот именно вот так, не наоборот. Вот так устанавливается новый ремень. Если мы снимаем, например, старый ремень, то желательно пометить, например, если на нем уже нету ничего, все стерлось. Если мы его планируем обратно поставить, то лучше поставить стрелочку, в какую сторону он вращается, и поставить точно так же, чтобы он вращался в ту же самую сторону. Так, проверить, например, чтобы нам можно как еще проверить ремень генератора. Но в данном случае причина свиста я уже как бы определил. Вот здесь вытянулся ремень. Как я это, например, понял? Вот, например, здесь стоит автоматически натяжной ролик ремня генератора. Вот, например, на многих еще присутствует механический, где нужно вручную подтягивать. Вот. Здесь вручную подтягивать не нужно. Здесь мы смотрим вытяжка ремня
здесь получается, сейчас покажу. Так, вот здесь присутствует на самом натяжителе, получается, вот они идут риски, вот эти меточки. Вот это, как бы сказать, нужно смотреть по этим меткам вытяжку ремня генератора. Вот это соответствует максимальной вытяжке ремня генератора. Вот она метка, и вот на самом натяжителе. Получается, вот эти первые 3 это еще допуски. Вот если уже вот на этой метке, значит, соответственно, ремень уже вытянут. Вот. Ну, на многих есть, так что смотрите, может быть, если у вас доступ есть, то можно увидеть вот эти метки. Вот, если, например, для определения вот именно вытяжки, здесь ремень просто как бы вытянулся, и уже натяжение, ну, не такое, которое должно быть. Еще можно почистить сам ремень от загрязнений. Например, бывает такое, что попадает на внутреннюю часть ремня, например, от загрязнения, и остаются там. Вот для этого берем какую-нибудь щетку, жесткую, да, и смотрим, прочищаем ремень. Также может быть из-за этого издавать свист ремня, например. Ну, соответственно, если ремень уже в трещинах, то меняем, конечно, его уже точно. Вот, если на нем еще трещин нету, пробуем. Если натяжение у нас нормальное, ремень не вытянут, либо мы подтянули, после этого все равно свист продолжается, да, если у нас механический натяжитель. Вот, тогда нужно его попробовать почистить, например. Также нужно осматривать сами шкивы. В шкивах, вот в этих канавках часто остается, ну, получается, ручейки старого ремня, вот там бывает такое, что остаются. Их нужно оттуда вычищать, они там остаются, получается, поставили новый ремень, там еще частички старого остаются в шкивах. Вот. Как это можно увидеть? У вас будет ролик, например, натяжной ролик, он будет не стоять ровно, он будет как бы, как сказать, трястись, или как сказать правильно. Вот. Будет вибрировать натяжной ролик, он должен стоять у вас ровно. Если ролик есть у вас так, например, его трясет, соответственно, это говорит о том, что у вас что-то со шкивами не то. Но также нужно смотреть на соосность шкивов, чтобы они, например, часто еще бывает, что ремень сползает, например, либо в ту, либо в другую сторону. Вот, также, если, например, у нас какая-то сторона сильно изношена, также может быть из этого издавать свист. Смотрим натяжитель, вот сам автоматический натяжитель, вот этот, например, да, он может люфтить относительно корпуса. Вот получается, вот прикручивается вот эта часть к двигателю, да, вот эта часть у нас свободная, она как бы вот. Бывает такое, что сам, вот, получается, вот эта подвижная часть, она люфтит, например, и когда он натянут, она стоит просто на перекос. Это уже износ самого натяжителя. Смотрите, чтобы ролик стоял натяжной ровно, без всякого перекоса. Потому что бывает, что он изнашивается, либо вот, и встает уже как бы на перекос. Потому что вот эта часть у нас неподвижная, вот эта часть у нас подвижная, она натягивает. Вот у нас получается ремень. Вот смотрите, чтобы он был ровно стоял. Для этого можно просто на снятом ремне, если есть доступ, конечно, пошатать, чтобы не было люфтов вот, относительно самого этого, относительно корпуса. Вот. Ну, также осматриваем шкивы, например, сами ролики. Достаточно на снятом ремне просто вот здесь сразу слышно, что ролик издает свист, вот этот шум. Вот такой ролик, конечно, подлежит замене. Так, ну еще хотел сказать про есть составы, например, которые, получается, брызгаются на ремень, как бы кондиционер ремня генератора, либо он еще там называется восстановитель, ну, разные там названия у них есть. Вот. Единственное, что хочу сказать, что если, да, он проблему, он у свиста устранит, как бы, но это тоже в зависимости
от состояния ремня. Например, как часто вы будете им пользоваться, как бы тут сложно сказать. Потому что, например, вы можете, например, раз в месяц вам придется постоянно обрабатывать ремень, либо там раз в неделю. Тут сложно сказать, потому что это зависит тоже от многих факторов, вот, как вы будете часто его обрабатывать. Вот. Ну, единственное, скажу, что вот если, например, ремень стоит недорого, например, этот состав тоже, кондиционер тоже стоит, ну, может также стоить пол стоимости ремня генератора. Вот. Если у вас, например, ремень недорогой, то не стоит никакими составами, это все равно как бы это идет уже, ну, альтернативный способ как бы устранения проблемы. Вот. Ну, лучше всего, конечно, заменить ремень и забыть об этой проблеме. Можно обработать, например, канифолию со спирт. Ну, получается, в этих составах идет смола, как бы там идет для увеличения трения, идет смола, обрабатывается липкий состав. Единственное, когда обрабатываете, как бы смотрите, чтобы, например, не попало на состав, например, на, ну, куда-нибудь, например, на муфту включения кондиционера, вот, либо еще куда-то. Нужно аккуратно с этим быть. Вот. Ну, в принципе, вроде все. Так. Все. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь. Все, пока.